красивая, беременная, счастливая и теперь снова замужняя Кэти Топури. В сети ее поженили уже давно, но на деле певица и ее жених Лев Деньгов стали мужем и женой только 20 ноября. В одном из ЗАГСов столицы парочка устроила скромную, но нежную и красивую роспись. Да в положении Кэти сейчас особо и не разгуляешься. После был ужин в ресторане с самыми близкими и, конечно, бриллианты всем на зависть. Для церемонии звезда выбрала платье, идеально подчеркивающее животик с удлиненным шлейфом и яркие губы. Кэти даже не стала усложнять образ прической. Все максимально стильно и лаконично. Напомним, что совсем скоро новоиспеченные муж и жена станут еще и молодыми родителями. Для обоих это не первый брак и не первые дети. Свою беременность Кэти рассекретила 30 октября, спустя почти полтора года после начала отношений со Львом. И по сообщениям инсайдеров, уже в декабре у певицы родится сын.